Разводить огонь в лесу крайне опасно, но в многодневном походе или в случае незапланированной ночевки вдруг заблудились, без костра не обойтись. Я расскажу, как разжигать его правильно. Первым делом выбираем место для костра. Внимание, до ближайших кустов и деревьев должно быть не менее 5 метров. Хорошо, если почва каменистая и на ней не растет ничего, что может гореть. В противном случае придется расчищать место лопатой от сухих листьев, иголок и веток. Еще лучше, если вы срежете дерн, откладываем его в сторону. Он нам пригодится потом, когда мы будем тушить костер. Чтобы согреться, обсушиться и приготовить еду, разводить большой огонь не обязательно. Полметра в диаметре будет вполне достаточно. Лучше всего использовать для костра березу или дуб. Они горят долго и дают много тепла. А вот использовать осину или хвойные породы просто опасно, они стреляют искрами. Бензин и другие горючие жидкости опасны при разведении костра. Разжигайте огонь при помощи бумаги и сухих щепок. И еще, не бросайте в костер слишком крупные куски дерева. Оптимальный вариант – дрова размером с руку взрослого мужчины. Прежде чем уходить, следует дождаться, пока костер догорит, залить его водой, а потом накрыть пепелище дерном. Не оставляйте в лесу пустые бутылки и битое стекло. В солнечную погоду они могут сработать как линза и привести к самовозгоранию леса. Помните об этом.